тех, кто книгу почитает, кто талантами блистает. И сегодня нас удивит. Фестиваль для всех открыт! Мы надеемся, что выступления творческих коллективов здесь, на этой площадке, будут яркими, эмоциональными, зрелищными и нисколечко не хуже, чем в самом настоящем театре. Дочка, бабулю пойди навести, маслица тортик пора отнести. Вот минералочка, дай-ка в пакет. И не забудь, собери букет. Ладно, букет заберу и большой, телефон прихвачу я с собой. Лежишь, размышляешь, а знаешь ли ты, что северная шапка вьет наши цветы? Не два и не три, а большую охапку. Ох, это противная серая шапка. Телефон на всю громкость включил, птенцов и зверюшек в лесу сполошила. Конфеты жует, а обертки бросает. А ветер по лесу их раздувает. Пойду еще раз побеседую с ней. Чего говорить? Лучше съесть поскорее. Съесть это плохо, воспитывать надо, учить соблюдать чистоту и порядок. А кто же хозяин в лесу? Хозяин же тот, кто его бережет, кто защищает наш лес от невзгод. Куда ж ты запропастилась? Болезная? Ну не знаю, то худо будет. Вы кого-то потеряли, бабушка? Ох, напужала. Ой, и ведь знаю, как обратиться к пожилому человеку. Бабушка. Ой, так сердце и растаяло, даже аппетит пропал. Так вы что-то ищете? Так жабулечку мою, красотулечку мою из глазу я потеряла. Только вчера из-под кладбища с каплятой изловила, в корзинку посадила, а сегодня смотрю, нету. А зачем она вам? В котле варить? Ура, деньги! Что же мне купить такое? Пойду быстро на базар и куплю-то самовар, потому что день рождения буду нынче справлять. Всех букашек, таракашек сладким чаем угощать. Угощу друзей чайком, пусть приходят вечерком. У меня для гостей много вкусных сластей. Здравствуй, дорогая бабушка пчела. Здравствуй, муха-цикатуха, позолоченная брюхо. Я со всех родных лугов принесла тебе цветов, что меда принесла. Ах, какой он чистый, сладкий и душистый. На базаре, муха, ты бывала? Да, Цены на медов-то там видала? да. А я тебе вот, бабушка пчела, задарма медочку принесла. А вовсе пошли к столу, садись, угощайся. Здравствуйте, дорогие блошки. Здравствуй, муха-цикатуха. Мы блохи, когда-то были бесов эпохи, но в сущности и мы и так уж плохи. Чему нам ваши визги, охи, вздохи? При королях сживали мы когда-то, но наступил проклятый век 20-й. Высокие прыжки, вот наши кредо. Я комарик, я герой, и за муху я герой. Так, с базара, денег куча, да, влюблен, удачный случай, денег можно нагребсти. Коль герой, тогда плати. Да, герой, я не шучу. Сколько надо? Все, Вот оплатил, тебя освободил. И теперь бежать длиться, ты должна замуж выйти за меня. Браво, это так нежданно! Свадьба, свадьба, свадьба! Вы с Корнет? Нет. То есть, да, Вы, наверное, в доме здесь всех знаете? конечно. Ну, короче, вот, девица Александра здесь живет, как некая российская Розина. А, Шурочка, она моя кузина. Так жальте все, что знаете о ней. Так сказать, с детских дней я с ней обручен заочно. Слыхали, может, партизан есть? Точно, слыхал про Серман. Так это значит вы? Увы, мой друг. Ну почему ж вы? С чего же начать? Во-первых, я гусар, мой полк — семья моя, я не ищу другой. Люблю шум битвы я, коней ретивых пар. Черт, жизнь это по плечу. Я родилась в городе Орджоникидзе, который сейчас называется Владикавказом. У нас был дом с чудесным двориком, заплетенным виноградом.
Дедушка развел там такой цветник, что полюбоваться на него приходили даже незнакомые люди. Моя бабушка была кладезем народной мудрости. Ни от кого я не слышала таких самобытных выражений и поговорок. Благодаря ей герои моей сказки говорят таким колоритным языком. По соседству жила семья глухонемых. У них не было детей, и я была у них частым гостем. Поэтому к 4 годам я довольно бойко общалась на языке глухонемых. Но потом они переехали. Так из меня не получилось сурдопереводчика. Как мне страшно! Худой тропик, устик шевельнулся. Ой, надо спрятаться. Вдруг это кто-то страшный. Зайчик, зайчик, ты где? А, это ты, Мишка? Это я, Михаил. Зайчик, пойдем в салочки играть. Нет, я боюсь. Пойдем. Ты же знаешь, я никого никогда не обижаю. Знаю, а все равно боюсь. Какой ты трусишка. Ну и оставайся один. А я пойду волчонка позову играть в салочки. Ну и пусть уходит. Конечно, ну хорошо. Он какой сильный. А я, ты меня любой обидеть не может. Ой, хорошо. Ой, ты чего меня пугаешь? Я пугаю, конечно. Я так хорошо пряталась, а ты меня из укрытия выгнал. От кого ты прячешься, лягушка? От страха. Меня кто угодно обидеть может. Вот ты, например. У меня до сих пор душа в пятках. Да? Да ты что, лягушка? Я никого никогда не обижаю. Вижу. Вот какие у тебя лапки. А уши мои. Смотри, какие они огромные. А я маленькая, беззащитная лягушка. Гуляю только ночью. Я тебя не трогаю, и ты меня не трогай. О, и меня, оказывается, боятся. Да, есть доли и похуже моей. Незачем мне теперь дописывать. Что я, дурак, что ли? Стану жить, как все другие живут. А если захочу, и сам могу испугать кого-нибудь. Теперь пойду, друзей найду. А дождь все льет. Добрались бабочки до белой лилии. Укрой нас, позволь от дождя спрятаться. Так и быть. Сделаю бабочка от дождя спрячу. Она на меня похожа. А красное и желтое пусть себе другое место ищу. Раз ты моих сестриц принять не хочешь, то и я к тебе не пойду. Лучше уж нам вместе под дождем мокнуть. Полетели дальше. А дождь еще пуще льет. Подлетели бабочки к желтому тюльпану. Укрой нас, позволь от дождя спрятаться. Мы насквозь промокли. Ладно, желтую спрячу. Она на меня похожа. А белое и красное пусть себе другое место ищут. Раз ты моих сестриц принять не хочешь, то и я к тебе не пойду. Лучше уж нам вместе под дождем мокнуть. Дети, уже поздно, пора спать. Метель. И что в столе светлое пятно? Хотела узнать, и у вас ли спряталась синяя птица? Какая еще синяя птица? У нас нет синей птицы. А зачем она вам? Мне она нужна для внучки. Кто это? А я знаю, это сказочная принцесса. Нет, это не принцесса. Это душа света. Ой, я слышу за дверью шаги. Это мама проснулась. Медлить нельзя. Нам надо срочно все вместе отправиться на поиски синей птицы. Тебе страшно. Я не хочу никуда идти. Лучше вернемся домой. Как тебе не стыдно? Неужели тебе не жаль больной девочки? Будьте мужественны. Дорога вам предстоит нелегкая. В вашем путешествии вам будет помогать душа света. Доверьтесь ей.
Мяу, если позволите, я пойду вперед. Буду показывать дорогу во дворец царицы ночи. Что с тобой? Исхудал, грязный по самые усы. Опять подрался с кем-нибудь? Мяу, мне не до драк, случилось ужасное. Сюда идут за синей птицей. Душа света на стороне человека. Так как она сама не может появиться в ваших владениях, она направила сюда детей. Мяу! Что творится? Человек и так уже завладел многими тайнами, но ему все мало. Ну что ж, я покажу им все. Открою все двери в замке, кроме одной, за которой живут лунные птицы сновидений. Мяу, хорошо, моя госпожа, но они не одни. Не отчаивайся, Тинтин, я все равно ее найду. Мяу, конечно, возможно. Она в волшебном лесу, он здесь, неподалеку. Хорошо, пойдем, здесь нам уже нечего делать. Мяу, они не поймали синюю птицу, она сидела слишком далеко. Диль, Метиль, пора вставать. Метель, открой глаза! Ой, где это я? А где деревья? Душа света. Мне что, все это приснилось? А царевна ночи, синяя птица была в твоем сне? Да. Похоже, мы видели один и тот же сон. А помнишь, к нам приходила фея Беременна и просила синюю птицу для своей внучки? Да, но ведь мы ее не нашли. Смотри, это же твоя горница. Точно, она же синяя. Пойдем скорее, отдадим ее внучке феи Беременны.